Марса Дэвис убрал Видаля, тот с досадой ладошкой хлопнул по газону Эштадио Далуш. Альфонсо Дэвис обыграл Семеду, легко вошел в штрафную. Дэвис и момент, и 5-2. Альфонсо Дэвис сейчас просто в дураках оставил всю оборону Барселоны, а забил Йосуа Кимих. Левый защитник всех обыграл, а правый забил из вратарской. Барсика на Семеду.